Do you like your new rug? Huh? Do you like it? You gonna play? What you doing? Oh, do you like your new rug, huh? Oh, the baby. Do you like it, huh? Is that a nice rug? Huh? And you can't get it all hairy. What, you chewing already? So, you like your rug? Do you like it, huh? Now you can lay down. Yes. Oh, you're gonna rub it now, or the baby. Oh, you get your new rug, or the baby. Hmm? You gonna sniff it all goody goody? Oh, come here to daddy. Come here to daddy. Oh, you like your rug. Oh, you like it, huh? Gotta get a mat underneath. Where'd you go? Oh, you had to get a drink? Well, hurry back. This is Sochi's new rug. It's pretty new. It's only like 6 months old. The doctor's remodeling her office and gave them to me. So, and they're short furred, so it won't be hard to clean with the vacuum when she gets her hair on it and everything. I got to get the mats underneath it so it don't the anti-slip on it. But she gave me two of them. You know, figure this way, Sochi, she's always wants something to lay on. But she doesn't like to lay on the hard floor all the time, and she wants carpet. And this way, she can enjoy this. Are you getting your scent all over it, baby girl? Hmm? Do you like your carpet? Do you like that? Oh, the tail's going. Oh, the tail stopped. What? You waiting for mommy to come home and show your new rug? Hmm? Yes. Yes, you are. Yes, you're a good girl. Do you like your rug now? Yes, you do. I got two. I'll go put one in the bedroom, too, for you. There's mommy. You gonna go show mommy your new play? Huh? You gonna show mommy your new plaything? Oh, the good girl. Who's your good girl? Who's that? Who's that? Is that mommy? Is that mommy? Hmm? Go get her. Gonna go get mommy? You like your new carpet, huh? Do you like your new carpet? Hmm? You gonna show mommy? Oh, here she comes. Here she comes. Here she comes. Here she comes. Who's coming? Who's coming? Hmm? Who's there? What you hear? Who's that at the door? Who's that there? Who's that there at the door? What's your mommy doing? You gonna show your mommy your new toy? Well, show mommy your new toy. Come on. What happened to you? Boy. Yeah, you got your new carpet. Ой, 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 ой. Тебе нравится, Сочуля? Тебе нравится? Do you like? Do you like? What do you think? We keep it for a while, see how it comes. Yeah, we have to still clean it. Yeah, I gotta clean them good. But these will be easier to vacuum because they're not long haired. Сюля, a nice color. Mm-hmm. Сюля, побежали, побежали, побежали. Oh, well, she like it. Mm-hmm. Okay. Приехала с тренировки в 10 утра. А, хирургическая комната после ночной. Ночью они не спят. Сочи, значит, развлекается на этом ковре. Еще ничего не убрано. Сочи, почему маму не встречаешь? Ой, а тут-то что делается? И мой красивый муж. Он съездил, как сани. Why ain't you all sweaty? I exercise. You ain't all sweaty. Not sweaty, touch my back. Yeah, what? Dry? Okay, yeah. Touch my butt. Yeah, dry. Dry already? Yeah. Not stick. So cheap. Nice. Yeah. Reinforcements ready. Yeah, проверяют мои мышцы, которые не появляются. Сочуля, what's going on here?
Почему грязно? Yeah, you go walk with mommy? Oh, you go walk with mommy! Very... You like it? Mm-hmm. Оксана doing good job. Mm-hmm. Дэнилу нравится, он к Оксане ездит, подстригает свои кочерушки. Who gonna clean house? Ай, Сочи! Ай-яй-яй! Народ скажет, да что это такое, грязь такая? Ну вот, видите, а игрушка еще живая. Данилка опять прикупил ей. Нравится ей, потому что маленькие пикушки тут. Еще не это. Не прооперировала. Мы ее тормозим. Ой, хорошая, хорошая игрушка. Уговариваем Сочи идти гулять. Она хочет с Данилкой. Ой, Сочи не хочет ничего прикусывать. А я пришла с тренировки. You go walkie, baby? У меня прогулка с Сочулей. Не хочет она закусочку. Не хочет. She wants to go walk. Yeah. Have fun, enjoy your walk. All right, open door for us, please. Thank you. Have fun, ladies. All right. Покатили мы. 10 часов. Ну что, значит, получается? Снимаю свою повседневную жизнь. Она такая вот у меня однообразная. Кто-то скучает по прогулкам в Сочи, кто-то не любит их. А я очень люблю. Съездила на тренировки. Вот. Теперь с Сочулей пошла гулять. А как же, надо же ее выгулять. Красоту мою. А на тренировках... Как получилось, значит, с тренировками, сейчас вам расскажу. У меня вообще по понедельникам тренер. Но дело в том, что в этот понедельник он позвонил уже поздно вечером, в воскресенье, что не будет его, он там занят по хозяйству, крышу помогал отцу делать. И всю неделю не назначал мне. А я вчера вечером сижу, думаю, ну что это, пятница. Хочу тренера. Вот хочу с ним заниматься, вы понимаете? Сама я так все равно не позанимаюсь. Пишу ему уже в 9 часов вечера. Если свободное место у него в 9 или в 9.30. Он говорит, пишет мне, нет, к сожалению, нет. Ну, может, тебя устроит 8.30. Думаю, конечно, это поздновато, рановато. Но в то же время... Скорее согласилась. Думаю, на полчаса разница-то. Вот в 2 часа легла, в 7 встала. Утро съездила на тренировки, вон убирает, видите? Деревья, специальная машина. Убирают. Подорожало, кстати. Фу, придется выключать шумно от этих машин. С удовольствием с ним позанималась, понимаете? С ним достаточно полчаса, а сама бы час, и все равно бы так мышцы не проработала. Ну, выключу пока. Ну и вот. Фух, отошли мы от машин. В один день они мусор собирают, на следующие вот деревья. Всякие такие листья. И вот. Что хочу сказать-то? С удовольствием я занимаюсь. Просто и живот-то из-за этого хочу обрезать. Чтобы мне было легче заниматься. Чтобы было, знаете, больше удовольствия. Чтобы ничего мне не мешало. Знаю, что буду заниматься. Ай! Вот просто знаю, что это. Уже прозанимавшись сколько, 10 месяцев. Я с таким удовольствием это делаю. Столько мне дает. Hello! Вот это уже знают нас с Сочулькой. Бабушки живут, две соседки. Вот она, видите, знает Сочи. А Сочи радехонька, что она без собачки. Она собачку ее не любит. Hello! I know, I like you too, yeah. Hello, baby. Вы ее доги?
in the house because I just trimmed the hedges and those. Oh. And when I started a rake, she's biting the rake. You have pretty flowers here. Yeah. And they fall off, but new ones come. Oh. Well, the one I had last year with all the little, little yellow flowers, that one died in the winter. I forgot to cover it. Yeah. So I bought this one. That one was a bougainvillea. This is a mandevilla. Pretty. Hello, pretty. A little bit late. I start go to fitness myself. I'm going to take a shower. Look at me. I'm soaked. Yeah. My clothes are soaked. See, I got my doggy on my shirt. Oh, nice. I got a red one with just one standing. A green one that says Mommy's Little Angel. Oh. I ordered them online. Online? Right, online. Bye, Sochi. Bye, Sochi. Bye, Sochi. Hey. Hey. Say bye. Say bye-bye. Say bye-bye. Pretty girl. Boy, girl. Girl. That's what I thought. Yeah. Already 4 years. Time's how many? Four. Four, mine's two. Oh, time fly fast. Ну, вот видите, как мы встретились тут. Нас знают уже. Приятно же. Это, кстати, улица за нами. Не наша улица. За нами. Я почему-то по ней хожу всегда. Нравится мне здесь. Спокойно. Как говорится, уже всех знаешь. На новую улицу вот идти немножко как бы опасно. Не знаешь, кто там, что там, какие собаки. А здесь уже по проторенным дорожкам мы с Сочулечкой гуляем. И сплетничаем, сплетничаем. Не хотят писать только хорошие комментарии, хотят писать плохие. Ну, без критики, понятно, нигде никак. Но плохой комментарий написать, мне кажется, легче, чем хороший. А вот хороший... Ну вот я тоже из советских же времен, мы были не приучены к этому. И до сих пор много не могу сказать хорошо. То, что мы не приучены были говорить приятные слова друзьям, детям. Поэтому вот знаете, вот это вот такое вот, хочется сказать что-то приятное, но... Не дай бог, примут не так, и не приучены, раз оно и не выходит из души. Поэтому я вот так вот все думаю с Натальей. Я любя, конечно, ее обзываю, но это вот все пережитки воспитания нашего. Мне было принято говорить приятные слова. Поэтому стараешься заменять их какими-то другими, нелепыми словами. Но... Смотрю, народ, конечно, сейчас вообще, если кто в душе добрый и отзывчивый, он всегда найдет доброе слово сказать. А если нет, так и воспитание не поможет. И воспитание не поможет, если человек черствый и злой на всех. И обычная. Бываю злая, бываю добрая. Я себя не возношу в какие-то. Обычный человек, с обычной жизнью. Нелегко, у всех есть проблемы нелегкости. Ну, понятно, мне хочется, чтобы мне это сочувствовали. Говорили, ой, как тяжело ты добилась этой жизни. Даже ту, которая у меня сейчас. Она мне на блюдечке была не преподнесена. И я не мечтала вообще никогда об Америке. Вообще. Я не мечтала. Я хотела съездить за границу, допустим, в молодые годы. Но чтобы жить в Америке. У меня даже, как говорится, в глубоком сне такое не снилось. Но так, видите, как бывает. Уже 20 лет живу. Господи, опять мусорка. Мусорка за нами, Сочуля. Мы на другую улицу, и она на другую улицу. Не хотела идти, хотела с Данилкой она, видимо. Сейчас уже жарко, наверное, долго гулять не будем. По-быстрому погуляем. Коза. Коза дереза. Сходили они в парк, вот тогда покупалась в Сочи. И у ней аллергия на животе. Я ее шампунью специально мыла от аллергии. Видимо, вот в прошлом году у ней то же самое было. И мы потом перестали ее в тот парк водить, где озеро. И вот не возили, и решили в этом году снова свозить, и она, это самое,
Опять у ней живот красный стал, аллергический, поэтому мы ее не будем. Вообще старуха стала. Стала писать. Раньше не писала. А сейчас стала это подсыкать во время прогулки. Это потому что Данилка, он стал ее водить, а она с ним в парк ходит. И там, естественно, на каждом шагу все собачки писают, и она за ним. И стала на прогулке то же самое делать с ним, а потом и со мной. А первые годы я с ней гуляла вообще. Свожу на улицу сначала ее, на задний двор, а потом уже иду гулять. И она никаких проблем не писает, не какает. Жарко, да, влажность. Вон бабушка, ты видите, говорит, поработала. Ну вот так она тоже вот живет одна. Может, кто-то и приезжает, я с ней так близко не общаюсь, но соседка у ней тоже бабушка, собачка. Вот они вместе дружно общаются, живут в большом доме, а чё ж. Красота, да, Сочи? Сейчас придем, искупаемся, конечно. Но она что-то в последнее время, ой, стала, смотрите, тянет домой. Ну, ладно. Не буду я ее уговаривать. Не хочет, не надо. Жарко. Еще та красотень. Вот ворчат на наши эти шопинги. А просмотры самые высокие, когда мы ходим в магазины, меряем вещи. Вот, после операции буду мерить платьишки. Не бояться, что обтянут живот. Не, ну все равно буду, конечно, я полная. Но, тем не менее, без живота. Вот такая у меня мечта. Кстати, у тренера, сегодня разговаривала с ним, у него... Я с ним поделилась, что буду делать абдоминопластику. Он говорит, вот у него сестра и мама решили делать. Сестре, говорит, 45. Она уже на следующей неделе будет делать. А я говорю, а сколько маме? Сегодня спросила. Он говорит, ей 66. И решила сделать тоже. Говорит, ведет здоровый образ жизни, занимается. Ну, а это, говорит, никак не уберешь, говорит, никакими упражнениями. Вот 66 лет. Тоже сказала, будет делать операцию. Поэтому я еще молодая. Мне еще только будет 59. Да, Сочуля? Вот такое мы вам записали коротенькое видео. Хотите, смотрите, хотите, нет. А мне нравится снимать повседневную жизнь. Ну, что-то выдумывать каждый день, это ж невозможно. Сейчас вот приду, искупаюсь, покушаю, быстренько как говорится, подремать на часик и на работу работаю. Все время спрашивают, я не знаю, с 3 до 11 я работаю. Если точнее, 2:45 мы отбиваемся и в 11 часов. И до 2 часов вот делаю видео все, каждый день. Ну, как вам сказать, вот... Оно затягивает сам процесс и, конечно, желание немножко заработать. Вот последних 2 месяца вроде как, знаете, лучше платят. Я прямо удивилась. Вот у меня за июнь, что ли, $375. Это вообще здорово. Да, Сочуля? Вот так. Поэтому смотрите, ставьте лайки, если вам интересно. Ну, не интересно, раздражаю, так, ну, идите к другому блогеру. А зачем продолжать сидеть и это, обижать нас, Сочулей? Чего ж мучить-то себя, если не нравится? Пойдите там, где нравится. Сейчас, Господи, столько... Все блогеры сейчас... И все, самое главное, все свою жизнь, мы когда, помню, начинали с Натальей. Ой, выпустишь видео, переживаешь. Ну как же так? Всему миру рассказала про свою личную жизнь. Как же так? Вот соседи у нас, которые любят Хэллоуин, они красят дом.
Видите, в какой цвет. Они испанцы. Вот. Такой у них был дом оранжевый. Wow! You get ready for Halloween? Yes, I'm getting ready for Halloween. Make color. Oh, say hi. Sochi. No. Hey. Sochi. Come on. Be friendly. Be friendly. Working hard, huh? Always. Good job. Thank you. Very bright. Смотри, она не захотела собачку маленькую. Тут еще коза-то какая. Вот вам и миролюбивая Сочи. Фу, позорная. Позорная ты, Сочи. Надо же дружить со всеми. А не так. Люблю, не люблю собачку. Нельзя же показывать свой характер. Там дети идут еще. Что-то так много детей-то. Пойдем-ка мы сторонкой. Вот идем. И на коляске, и рядом идут. А вы говорите, никто у нас не гуляет. Вот вам, пожалуйста, целое семейство многодетное. Выгуливается, да, Сочи? Вот наш дом. Хай! А? Yeah, thank you. Похожие дети. Одно семейство смотрит на детей-то. Ну чего? Никто с тобой не играет. Кому ты нужна, кроме нас, с Данилкой? Превратила дом опять. Вчера все было у него подметено. Он тоже каждый день не может, устает. Сегодня вот не спал еще. Приехал ночью, я в два легла. А, и он в два приехал вчера. Вот. Не знаю, спал, не спал. Подстриг волосы, сидит, играет в танки. Пойдем почту возьмем. Соседи новые, тихонькие. Так для дружбы не напрашивается и... Шума нет. Самое главное. О чем, знаете, что сказать? Вот у Дэниела трещина на окне. Сама она почему-то появилась. Он вызвал, значит, страховку позвонил. Они ему бесплатно заменили стекло с трещиной. И оно на следующий день у него снова треснуло. Это уже какой-то дефект производственный, что ли. Ну, не могло же так быть. Тут прямо как вроде, вот видите, говорит. Ну, на следующий день прямо он мне говорит. Трещина вот эта. Ну, она по всему. Видно вам или нет. Ну, вот месяц сказали подождать. Пора уже снова, вот месяц прошел, звонить. Что-то вот производственное видно. Он так аккуратно вообще нюхает трак, Данилкин. Парк же наездит на этом траке. Ну, вот рабочий трак у Данила, видите, уже, я не знаю, 2 года прошло. Платим $500. Ой, сочуля. Гулёна, парёна. Нагулялась. Ну, вот так у меня, видите, цветы я теперь вот тут ничего не сажу. То, что остались вот эти зимние красивые. И там вот просто они без цветов, такая зелень. И все. Нравится мне. Все-таки не зря мы мучились вот с этими зелеными. Аккуратненько они теперь смотрятся. Ветка вон, правда, торчит. Это как раз над моей кроватью тоже дерево. Немножко тень создает. Ну все, гуленушка, купаться. Пришла с любимой игрушкой. Купаться, что ли? Будешь с любимой игрушкой? Купаться же мы будем. Не, ну мы кидать ее не будем же. Мячик.
Иди купаться. Оп. Все, заканчивается у меня батарейка. Буду-ка сейчас купаться. Сочуля, не знаю. Но у меня батарейка написано закончилась. Low battery. Все. Давай. Собралась вроде прыгать, еще думаю, включу. Иди скорее. Сочи! Come on! Сочуля! Она сейчас из-за своей игрушки будет. Иди сюда скорее, иди! Come on, baby! Давай! Давай скорее, батарейка садится. Сочи! Ну чего ты? Где твой прыжок фирменный? Давай! Сочи, давай! Давай скорее! Но никто твою игрушку не возьмет. Давай. Сочуля. Давай, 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 давай. Come on, baby. Сочи. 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 Come on, come on. Сочуля. Давай скорее.